И сегодня мы разберем с вами письмо. Почему некоторые вещи выводят из себя до скрежета зубов? Пример. Пачка с травой упала и засыпала стол и пол мелкой травой. И меня такой псих взял, я начала эту пачку мять со всей силы, со стиснутыми от злости зубами. Потом сказала себе «стоп», начала думать, ничего же страшного не случилось, всего лишь рассыпалась трава, которую пылесосом быстренько собрала и все. Прям вот и сейчас этот гнев меня не отпускает. Что это может быть, как это объяснить? Но это и есть ваш гнев, это и есть ваша злость, которая уже есть внутри вас еще задолго до этой ситуации. Проблема первая ваша в том, что вам кажется, что вы разозлились конкретно на эту пачку, которая рассыпалась, да, или конкретно там на что-то другое, но нет. Вы должны понимать, что со злостью и с гневом вы находитесь перманентно, а всякие разные ситуации всего лишь являются для вас триггером, из-за которых этот гнев вы уже не можете сдержать, и вы просто выливаете его наружу. И я уже говорила, что стиснутая челюсть, скрежет зубами, как раз таки говорит о уже переполненности этой эмоции, что я уже его вот так вот стискиваю от такого напора, от такого напряжения этой злости. Значит, первое, вам нужно понять, что вы с этой злостью живете перманентно, а она просто проявляется от разных пустяковых ситуаций. Второе, нужно понимать, что откуда вообще берется злость и гнев. Они возникают, эти чувства возникают в том случае, когда у человека нарушаются его интересы, права, границы и свободы, либо когда он сталкивается с тем, что никак не может достигнуть своих важных потребностей, никак не может получить чего-то желаемого. Но он может даже этого всего про себя не осознавать. Он просто сталкивается с проявлениями злости своей и думает, что в этом все и дело, в этой пачке, там, в этих каких-нибудь людях или ситуациях. А на самом деле причина, как обычно, лежит в каком-то другом месте. Есть какое-то недовольство, либо в чем-то вас ограничивают, нарушают ваши права, свободы и границы, либо вы все какое-то длительное время никак не можете достичь каких-то ценных для себя важных потребностей. И в связи с этим вы злитесь, но вы этого не осознаете. Поэтому второе, очень важно оглянуться на свою жизнь и ситуацию и понять, а что же меня на самом деле злит? Ну чем я так недовольна? На что я так разгневана? Какие свои ценные важные потребности я никак не могу удовлетворить? Внести сюда ясность, потому что если вы тут в слепой зоне, ничего про себя не понимаете, то и решение будет недоступным для вас. Третье, что очень важно, перестать думать, что эти важные потребности вы не можете удовлетворить из-за кого-то, из-за чего-то внешнего. То есть вам кажется, что кто-то вам мешает, из-за кого-то вы не можете, кто-то виноват. Вы не видите в этом своей ответственности. И поэтому вы свою злость сливаете вовне вот так вот просто, бесплатно раздали ее этой ситуации с этой пачкой, еще где-то вылили ее вот так вот даром. В то время как злость и гнев – это прекрасный, богатейший ресурс, который можно оставить себе и направить на что-то, на действие, на что-то важное и ценное. Я сейчас объясню, как это работает. Да, если вы уже осознали, чем именно вы недовольны, что именно у вас не получается, и если вы перестанете в этом винить какую-то окружающую среду или людей, а вернете себе ответственность и начнете задаваться вопросами, так а что я могу предпринять? Что, может быть, я не делаю нужного или делаю что-то лишнее, что я могу изменить, и тогда вы эту злость не просто разбрасываетесь ею где зря, как в этом примере, а вы ее себе оставляете, вы начинаете злиться на себя, что это я где-то застряла, что это я слаба что-то побороть, что это я ленюсь с чем-то справиться, сделать какие-то активные шаги, и вот этот ресурс злости начинает, оставаясь внутри вас, начинает вас будоражить, и вы можете потратить его осознанно на конкретные действия в свою пользу. Перестать его растринкивать так бесплатно, разбрасывать то тут, то там. Это очень ценный ресурс. На гневе, на злости можно вообще вершить великие дела. Поэтому ваша задача перестать сбрасывать это напряжение на что зря. Для этого нужно навести ясность, что именно в моей жизни меня так злит, с чем я не согласна, что я хочу другое вместо этого, и оставить себе свою злость и распорядиться ею в свою пользу, разозлиться на себя и поставить себе задачи. Вот тут я вот так сделаю, вот тут вот так, а вот тут вот так. Хватит с меня, сыта по горло, иначе сточите свои зубы до самых челюстей.
Вот такой вот разбор. Напишите, полезно ли вам было, нравится ли вам вообще формат разбора писем. И напишите, кто из вас тоже вот так вот даром разбрасывается очень важными ресурсами. Гнев, злость, ненависть, обида, вина. Все это не просто так какие-то лишние, ненужные, неприятные чувства. Всеми ими можно распоряжаться себе на пользу. Практически в каждом видео я вам об этом рассказываю.